Хей, всем привет, с вами Вика, и сегодня мы будем делать лизун. Нам для этого понадобится клей и тетраборат натрия. Я его перелила в такую баночку, потому что там его очень мало осталось. И вот такой клей. А еще зеленая краска, в моем случае это карандаш, который брызгает краской. Я его купила на сайте Joom, заходить туда, там все дешевое. И блестки. Сюда я тоже их пересыпала, потому что клей закончился. Сейчас мы наливаем клей. Я думаю, что так достаточно. Не переборщиться, потому что вот эта вот капитулька не может ничего исправить. Чуть-чуть так. Здесь нужно делать дырку. Все достаточно. И зеленой краски. Вот так. Чуть-чуть будет. Вот все. И теперь это все перемешиваем. У меня это палочка вот такая, ушная палочка, потому что у меня других нету. И это все в холодильник на 10 минут. А пока что, подождите. 10 минут прошло, и результат меня удивил. Вот, смотрите, что у меня получилось. Сейчас мы берем, просто так посмотреть. Тыкает, не прилипает даже. Нормально. Вот, смотрите. Он получился. Ей! Он крутой, он так тянется круто. Он с блестками, вот. Не знаю, если вам видно. А всем пока. Сегодня вы увидели, как делать лизун. И, кстати, нажмите лайкосики. Подписывайтесь на мой канал. И обязательно на колокольчик. И пишите внизу комментарии. Я их обязательно буду читать. И ложите им лайки. А тот, который останется без лайков, я не буду выбирать, сколько. И несколько только по лайку. А тот, кто останется без лайка, тому 1000 лейф в подарок. Всем пока!